Черт! Твою мать! Кто-то меня подставил! Я слышала, что ты собираешь улики по этому делу. Кажется, наркота пропала из хранилища. Только работы пропало. Черт! Ты с кем-нибудь еще говорил об этом? Ни с кем. Как раз собирался сказать тебе, чтобы понять, кто это мог сделать. Вот, посмотри. Познакомься с Шоном Кальдероном. Есть сведения, что поставка шла от него. Надо объявить его в розыск. Думаю, быстро поймем, где он может быть. Да в жопу, пошли, мы только теряем время. Черт тебя подери, Мендоза. Тебя только что из следствия вывели. Одиннадцать тридцать семь. Берегите новобранца. Только помните, что не все в этом районе преступники. Я сам могу о себе позаботиться. Я ради этого... Суки, мы еще вернемся! Как насчет этого, сволочь? Будьте настороже! Сдохни, сраный ублюдок! Я тут нарыл дерьмо кое-какое. На нем все еще есть бирка улики. Тащи его ко мне в машину, я в конце квартала. Эй! Поставь, делай!
Оператор, 1С-37, 998. Несколько подозреваемых мертвы. Запрашиваю скорую, код 3. Мендоза, я только что пристрелил Джея До. Хорошо, что ты справился, но меня вообще-то интересует, где сейчас Шон. Я ищу Шона Кальдерона. Почему они все время убегают? Ложись. Лучше отдавай. Доставай меня. Джон, он выйдет сзади. Наверное, будет прорываться на крышу. Чувак, Мендоза меня всегда... И лестницу на крышу. Вот дерьмо!
мирных граждан. Он не пойдет в метро. Следуй за ним. Грязь, золото! Про этих я забыл отсчет составлять. Тебе не поможет. Он у меня на прицеле! Буду стрелять! Я в метро, преследую этого Шона. Я не хочу тебя убивать. Просто надо поговорить. Минус один. Это не круто, чувак. Доза, он сел на поезд, направляется к станции 53-я улица. Следуй за ним. Понял, я сяду на следующий поезд. Делает тебя круче. Где, черт бери, моя поддержка? Откуда они вообще взяли такую вот милую?
рядом. Не остановить бывшего морпеха. Надо перехитрить этих маленьких подонков. Подонки не прожили бы в Мексике и 5 минут. Стерва ты, Мария. Зато теперь уж точно получишь свою долю. Мендоза, о чем это он? Ты потрясающе наивен, Лестер. Посмотри, что ты наделал, Шон. На этом стволе твои отпечатки. На твоем месте я бы уже думала, как добраться до аэропорта. Какие же вы твари, копы! Ты обо мне? Да пошел ты! Хорош хлебала разевать! Довольна и того, что я позволю тебе выжить! Эта мерзкая сука думала, что поимела Кальдерона. Только я найду место под солнцем, куда бы меня ни занесло. Quiera criticarme de ahí.